картинка должна быть сочной, картинка должна быть красивой, звук — это очень важно. Ценные советы, лайфхаки, интересные фишки. Коллеги из федерального информационного телеканала «Россия-24» делятся своим опытом и знаниями. Мы можем не какими-то там красивыми словами описывать события, но если мы четко говорим, вот корова, вот там, я не знаю, пастух, и вот они сегодня что сделали, и даем лайф, мы где-то даем наезд, где-то крупный акцент, ну, зритель, он посмотрит до конца. И закончить тоже бантиком каким-нибудь. Если там, я не знаю, у вас есть представлялки в конце сюжета? Да? Вот у нас некоторые корреспонденты любят как бантик перед представлялкой такую лайфовую, такую завершительную историю, и уходим в прощалку. Очень симпатично это всегда выглядит. Мастер-класс для монтажеров, как тематических и новостных, ведет Виктория Анисимова. Режиссер телеканала «Россия-24» отвечает на вопросы коллег. Смена планов, принципы монтажа, динамика и самое главное — интершум. Вот рецепт хорошего информационного сюжета. Замечания есть, но это больше не замечания, это больше такие нюансы, да, это детали, это доработки, потому что в целом выглядит новостной формат очень даже неплохо, да, есть какие-то детали, добавить, может быть, немножко где-то динамики, может быть, какие-то небольшие замечания по операторской работе, да, чтобы была вот эта связка оператора и режиссера монтажа, да, от этого очень много зависит, вот. Поговорили подробно про шпигель, да, про монтаж шпигеля, что такое шпигель, почему важно его хорошо монтировать, да, почему зритель должен остаться и посмотреть, как сделать так, как смонтировать так, да, чтобы зритель был заинтересован. Посмотрели не только новостные материалы, посмотрели программы, тематические рубрики. В отделе режиссеров монтажа с недавних пор пополнение. Для них мастер-класс и советы опытных специалистов особенно ценные. Важное для себя подчеркнули и монтажеры со стажем. На самом деле узнали много новой информации. В целом как бы работать умеем, но все равно какие-то фишки, какие-то вот тонкие моменты для нас стали очень полезными. Я думаю, что мы применим это в своей работе в дальнейшем, и качество нашего монтажа улучшится, и не будем стоять на месте, будем дальше прогрессировать. Я буквально недавно перешла в отдел режиссеров монтажа, так как мне нравится эта работа, и, естественно, это огромный опыт для меня. Я узнала много нового, естественно, я задавала свои вопросы, узнала какие-то лайфхаки, когда можно немножко побыстрее закончить работу, как можно справляться без корреспондента, естественно. Вот. А также я услышала ответы на вопросы других моих коллег. Тем временем в отделе режиссеров проходит второй мастер-класс. Кирилл Быков первым делом оценивает работу коллег. Режиссер телеканала «Россия-24» сначала побывал в тематической, затем новостной аппаратной. Сразу после выпусков анализ эфира и слаженности действий команды. Появляется именно ведущая в кадре. После этого мы выходим, допустим, на шпигель. Шпигель должен быть короче. Только закончил читать, уже смена пункта, уже шторка пошла. Он не должен висеть 3 секунды, как я вот видел. Но у вас между пунктами идет такая отбивка. Больше динамики в переходах, приближении, и выпуск заиграет совсем другими кадрами, отмечает Кирилл Быков. В целом, работой коллег он остался доволен. Признается, что не ожидал увидеть такую современную телерадиокомпанию. Общие впечатления от мастер-класса отличные. То есть я вижу, что ребята слушают. Вот, надеюсь, они это воспринимают, проведут через себя и используют что-то в своей работе. То есть я желаю вам только удачи, вы большие молодцы, потому что я ожидал увидеть более такую маленькую камерную историю, повторюсь, а здесь телевидение, которое может стать очень сильным, очень красивым и очень качественным. У вас все для этого есть. Удачи! Еще до начала мастер-классов директор НТРК «Магаз» Шамсудин Боков провел для гостей экскурсию по телецентру, рассказал о планируемых преображениях. Так, в скором времени усилиями руководства национальной телерадиокомпании обновится новостная студия. По площади она такая же, как и на федеральном канале. Там будет вертикальная плазма, вот как на макете. Можно еще один план добавить. Она поворачивается, и у нее здесь еще кусок плазмы, где можно тоже что-то выводить. Такой, причем акцентный, чтобы его не использовать там как каждый сюжет, а там 2 раза за выпуск. Повернулась, тут какой-то всплыло. Ушла опять на новости. Как бы отмечать вот такие изюминки. Ну, то есть,
Помещение отличное. Серия обучающих тренингов, мастер-классов федеральных журналистов и работников телевидения проводится благодаря директору НТРК «Магаз». Шамсудином Боковым прилагаются все усилия, чтобы вывести работу телерадиокомпании на принципиально новый уровень. Речь идет не только о повышении квалификации специалистов, но и улучшении материально-технической базы, совершенствовании функциональных возможностей и оперативном освещении информации. Зелимхан Калоев, Али Зязиков, «Магаз 24».